Хреновый соус от мокроты. Меня зовут Вячеслав Леонидович. Многие годы своей жизни я страдал заболеваниями слизистых оболочек органов дыхания. Особенно досаждал кашель с мокротой. То ли климат мне не подходил, то ли курил много, но избавиться от надоедливого кашля не получалось. Не помогали ни дорогие препараты, ни дорогие процедуры, а избавиться от противного кашля с мокротой мне помог наш любимый хреновый соус. Мы привыкли считать, что хрен лишь приправа. Оказывается, соус из хрена – одно из немногих средств, очищающих организм от слизи, и при этом не повреждающие слизистые оболочки. Чтобы приготовить соус, смешивать 150 граммов кашицы хрена и сок 2-3 лимонов. Принимай 2 раза в день по половине чайной ложки натощак и в промежутке между приемами пищи, лучше всего в полдень. Соус считается свежим и действенным, пригодным для лечения, если он простоял в холодильнике не более недели. Хочу предупредить, что поначалу прием хрена вызывает слезотечение, неприятные ощущения, даже легкое головокружение. Но лечение следует продолжать. Как только неприятные ощущения исчезли, нужно добавить в рацион питания морковный сок в сочетании с соком редьки 1 к 1, что помогает вывести из организма слизь, растворившуюся благодаря хрену, и в то же время восстанавливает слизистые оболочки в организме. Сам пробовал, соус этот очень хорошо помогает.